Храпите по ночам, не даете покоя своим родным. Есть суперсредство, которое поможет вам избавиться от храпа за одну ночь. Это я проверил на себе, я тоже храпел долгое время. Так что же необходимо делать? Возьмите одну тряпочку, сложите ее, купите в аптеке настойку мяты перечной, которая стоит копейки, но даст результат на миллион. Берете тряпочку и туда наносите 10 капель этой настойки. Дальше перед сном эту тряпочку положите рядом с подушкой. Спать будете как младенец и, главное, забудете о храпе. Друзья, поделитесь этим методом с теми, кто в нужде. Спасибо.